Всем привет! Я обещал, что будет видос про Грома. Вот он. Ой, так, что хочу сказать. Спасибо, у нас юбилей. Нас 10 человек. Ура! Ну реально, я радуюсь. Когда я был на старом, у меня был старый YouTube канал. Летом, прошлым, 2020 снимал. Там я 2 подписчикам радовался. Типа, такой ужасный был канал. Я ничего не мог снимать. Типа, запинался. Ну, я сейчас запинаюсь. Превью не делал, ничего не делал. Даже название забывал сделать. Экран у меня был вот таким, как бы, вертикальным, а не диагональным. Во, сказала. Уф. Так что вот. Выпущу сегодня. Так, подождите. Сейчас. Вот, нас 10 человек. Что я сделал? Какую-то фигню. 9 просмотров? Нифига себе, вы жесткие. Комментарии. Новый видос, скин зачет. Вау, повезло, у меня нет его. Круто, но звук, ну, есть немножко, соглашусь. Со всеми вами соглашусь. Всем сердечко. А почему 4 комментария? Комментарии 4. Допустим. 5 лайков и 9 просмотров. Прикольно. Молодцы. Хотя нас всего 10. Сорян, это, кажется, это я случайно. Это, видимо... Оно ведь тоже, типа, с моего телефона фармит этот просмотр. Я просто захожу читать комменты иногда, поэтому может там по 20 быть случайно даже. Я просто захожу каждый день, читаю комментарии. Почти все. О, что я показываю вам? Сразу сюда зайдем. Я сейчас снимаю через видеоредактор. Когда будет Майнкрафт? Кто-то спрашивал. Напоминаю 2-й раз. Его вообще тут на этом канале, я, может, его даже и не буду снимать. Я ничего не обещаю. Майнкрафт тут может вообще не быть. Я не виноват, ну, типа, ну, извините. Возможно, будет. Просто у меня нет микрофона. Был бы микрофон, снимал бы уже давным-давно. Тем более, я хочу через ПК снимать, потому что там легче редактировать и превьюхи ставить. А тут, блин, этот, превью даже не могу поставить. Да, я могу поставить превью. Чё-то я болтаю как-то жирно очень. Видос вообще программа, так что давайте. Погнали, Бравлер зачетный, мне нравится, опупительный. Сколько минут я болтал, всякую дичь, 3 минуты потратил. Ну, да. Научиться за него играть? Тогда ты, имба. Неконтримый он просто. На данный момент он неконтримый чел. Из метателей. Просто все за него играют. Все за него. О май гад. О май гад. Что я делаю? Я песни пою в видосе. Тут Эдгар. Меня Эдгар смущает больше, чем вы все оба. А прикинь, я бы Эдгара убил? Не могу я играть за Грома. Он очень тяжелый бравлер. Такой нормальный. Так-то. Я хочу купить, честно, начать поднимать. Давайте сделаем испытание. Испытать этого бравлера. На самом деле зачетный, как бы, если правильно научиться за него играть, он станет неконтримым. Я надеюсь, это не говорил, но я не хочу повторяться. Вот так. Сколько наносится? 1150. 1150. Ага. А вот так вот. 1150. 1150. А вот так вот. Хотя, чем я рассказываю? Наверняка у всех есть Гром.
Ну, я надеюсь, у всех есть гром, все, надеюсь, его получили, но меня даже самого удивила кошка, воровка жизни. Снова хочу второй раз поблагодарить Supercell за эту прекрасную возможность поиграть с этим скином. Я вам просто чрезмерно благодарен. Надеюсь, это не последний подарок. Хотя, какая разница? Я даже этому подарку очень вам благодарен. Он офигительный. Я не докону. Я вам честно, прям от души просто благодарен. Типа я очень расстроился, когда я понял, что скин-то я не получу. Потому что почему-то я не стал участвовать. Хотя мог и получить скин сразу. А записывать час про скин, ну как-то... А я баг хочу найти. Хотел баг найти. Смотри, сейчас все пусть отрегенятся. Сейчас я всех вас замочу, сейчас я всех вас замочу. Замочу. Короче, подождем, пока дальше будем боссов, наверное, убивать. А что если бы он меня убил? Типа я бот, типа я не умею играть. А что мне делать? Понимаю. А ничего нереально, почему не регенится? Я успел. Гуч флип флоп, бичим сап. Ну, сам бравлер, типа, ну, как бы так симпатичный. Можно, типа, если вы еще не прошли, посоветовать стараться вам или нет, я бы не советовал ничего, типа, делать. Смысл? Ну, типа, в чем прикол его? Ни в чем, вот, как бы, сам смысл бравлера, его я не вижу, допустим. Ничего особенного в нем нету. Высшая одиночная лига, командная лига, пойма. Высшая клубная лига, второй золото, второй алмаз. Ну, мне кажется, в этом сезоне. Мы вот так, да, получим? Мне сегодня косарь будет. Ебой. Мне нужны деньги. Мне нужно много реально монет. А че я все это время нереально не закупался тут? Я прокачал мани. Разблокировано. Забрать. Спасибо. Нет, мне нужна сила. А почему именно защита, если мне не нужна нафиг эта ваша дурацкая защита? Я поэкономлю. Буду экономить. Записать. Понимаю. Конечно. Бро,
устал. Ой. А, типа, что он новогоднего пикпака? Я не знаю, что он новогоднего пикпака. Поймал, что он снимал. Понятно, что он снимает сейчас. А я вот этой дичью занимаюсь. Ай, не могу какие-то. Не понял. Никого убиваю код автора, не, пожалуйста, не судите. Суперсел не баньте. Я реально их просто убиваю. Это не реклама. Все, я поддерживаю. Я просто не баньте меня. Я просто смотрю его и поддерживаю этого автора. Я не человек и не горошек. Я ежик. Я грустный ежик. Я не человек и не горошек. Я ежик. Я грустный ежик. Я не человек. И не Господи, что я сам позову себя. Что я делаю? Вау, как прикольно так со снаряжением выгляжу. Какая моя атака? Ничего не меняется. Ничего. Давай. Сколько ты мне нанесешь? Выкуси, да. Выкуси, Надя, с одной тычки. Чуть ли не с одной тычки. Аллилуйя. Выходной. Сколько я вам видосов зимние каникулы запишу. Что я сейчас сделаю, пацаны? Вот, смотрите, пацаны, аниме. Let's go. Ля-ля-ля. Ля-ля. Я говорю hello every day. Hello. Не баньте, пожалуйста. Не надо банить меня, я не виноват. Не виноват. Наня, мой первый брат. Наня, мой любимый брат, но я хочу запушить Нани на 25 ранг. Не на 30, нет, я на 30 не смогу. Чё, видишь, да, какой я крутой? Это никакого. Ха, тот самый был. Не понял. То самое Шелли. Ха-ха. Let's go, let's go, let's go, let's go. Ля-ля-ля. Какого у него так сильнее? Какого? Страшно. Так, сваливаем. Let's go. А что я делаю? Что я делаю? Господи, я не умею управлять этой фигней. Божечки ты мой, минус 6 кубков. Да ну тебя, Надя, не знаешь, куда иди? Далеко уходи. А если я хотел делать урон хотел, а получил какую-то дичь. Что это? Детали стиг? Няня. Смотрите, как она выглядит у меня. Ля-ля-ля. Тоже музыка. Вот одна такая. Ассалам алейкум, ассалам алейкум, блин. Ну такая она красивенькая, а теперь взятого. Клюп. Мысли. Сколько мы получим в этом? Это максимальная награда в конце начислены. А мы получим... блин. Я куплю, я с радостью потрачу все на детали снаряжения. Я с радостью куплю вот эту фигню. Я с радостью куплю. Я лучше себе урон поставлю. Я с радостью сейчас купил.
Я с радостью потрачу почти половину всего с этого. Почему только один раз? Все 20 деталей снаряжения. Ауф, идем со два. Помню, сейчас в клубе эти боты. А, нет, у них тут, блин, этот жесткие челы. Но я же должен знания с силой, снижением силы. Я хочу себе прокачать максимальную силу и прокачать на второй, на 11 уровень силы. Хочу, чтобы Нани у меня самым новым правлером была. Нани, знаете, что нужно? Просто или сила защита. Нет. Сила защита или сила и скорость. Это просто будет неконтримая имба. А чё тут, блин, у меня в каждом раунде теперь чел, блин, с 10 уровнями попадает. А чё вам такая имба? Где то, что называется атака? Что происходит? Что происходит? Нас конкрет! Так, вот я сейчас стал гиперсильным, потому что у меня остается очень мало хп. Угу. Блин, движение же это полная дичь. Дичанская. Дичанская. Оп, давай. Оп, давай. Если троллик будет неадекватным, не обессуйте. Я хочу Спраута убить, он меня контрит, он меня бесит, мне Эмс контрит, меня все контрят. Короче, Эмс сейчас самый главный мой враг. Хопа! Америка, Европа, Азия, Китай, вот это выбирай. Опа! Блин, нас слили очень тупо. Тупо, потому. Блин, туалет меня было про. Чем от меня надо? Я не буду ему пофиг. Не хватает еще 15, чтобы их обогнать хотя бы. Чтобы быть хотя бы на 4-м позорном ужасном месте. Это максимальная наша награда, и получим мы, понятно. Говно мы получим. Вот что. Ты доносит. Ой, я не про вас, я про клубную лигу. Ну блин, ну так обидно. Ну реально, так тупо сливаться в кланах Вар. Я думал, видос затянется на минут 12. Ну, на этом будем заканчивать. Всем удачи, до скорых встреч. Снова говорю огромнейшее спасибо Supercell. Я вас обожаю. Это моя одна из любимых компаний. Я обожаю все ваши игры. К сожалению, успеваю играть только в Brawl Stars. Иногда снова удаляю. Иногда снова скачиваю Clash of Clans, Clash Royale и все такое. Но это редко. Clash of Clans чаще играю. Пока что удалил, потому что, нет времени. Извините. Всем удачи, ребят. До скорых встреч. Пока.